Перо скрипит. А после дождичка всегда растут грибы. Лукошко полная изменчивой судьбы. И то порой действительно спасает, когда душа в мечтах своих летает, когда стихи приятный дарят свет. Перо скрипит, старательно поэт ведет в свой мир, прохожих зазывая, их взгляды на искусство наблюдает и видит то, что в яблочко попал, и это выше всяческих похвал. Поэты были, есть и будут. Впрочем, уж если быть во всем предельно точной, не все решает в жизни пистолет. Молчание спасает нас от бед. И вовремя душой нажатый тормоз, все в русло доброе переводя, и ссора растворяется, шутя, легко, воздушно, просто, в два приема. И ни к чему дуэль, и все смеются, и пистолет забыт, улыбки льются, все живы, даже счастливы вполне. Свой гимн поют добру, любви, весне, и больше нет тревожности в судьбе. Всего желаю вам, но и себе.